Нам срочно нужен новый свитерок, решили мы с Лилушей, и я приступаю к работе. В этот раз решила вязать на 5 спицах. Пряжу использую пух норки. Горлышко связано, и перехожу к основной части. Расставляю маркеры. Да, их очень много, но мне это даже нравится. Я люблю пользоваться маркерами, у меня их огромное количество всяких разных. Свитер базовый, чтобы его украсить, я решила сделать вышивку. Это мои первые цветы, и процесс мне понравился. Хотя он занимает много времени, но результат того точно стоит. Особенно понравилось вышивать ветку сирени и розочки, чтобы свитер был еще наряднее. Некоторые цветы в серединке украсила бусинами. Вот уже и Лилуша пришла проверять результат. Ну и мы, как обычно, долго не ждем, наряжаемся и бежим гулять. Вот думаю, может еще шапочку связать?